Oh, you're зомбирует. Церковь не зомбирует, она говорит истину, Божье слово проповедует, а зомбирует по телевизору. Вот там зомбирует. И вы вот видите, что воду берут, они а знают, зачем она нужна. Воду берут в святыню, это же Христова сила освещает, что она не портится. Вот, Саша, сколько лет у меня панамаль, сколько у меня он стоит, вода, да? Она же не портится. И что туда? кидают? Говорит, серебро, ну кинь туда серебро. Тону серебра надо кинуть, и то она пропадать будет. Это, это ложь. Освещается молитва. Вы видели, чем освещается. Да. А грешник вот бывает так, что приходит домой, реки продолжаются, и вот это зеленеет. У других хорошая, а у него зеленая. И вот так вот смотрите, на православную Пасху, на старый цифры. Только вот наша церковь служит, да? Только четыре церкви в мире на старый стиль остались служить. Это русская православная церковь, сербская православная церковь, иерусалимская и грузинская. Четыре Все остальное это новостильники. С католиками встречают Рождество и все остальное. Смотрите, католики празднуют Рождество, потому что это все, всегда это торговля, доходы большие, праздники, фейерверки. Это ума много не надо. И китайцы могут фейерверки еще лучше устраивать. А вот когда попробую сделать так, чтобы огонь благодаты сходил в Иерусалиме, и только на Пасху, только на православную Пасху, попробую сделать так, чтобы вода не портилась. И она не портится, только на православное крещение Господне. У католиков тоже есть крещение Господне, на 13 дней раньше. Но они же молчат об этом. Вы же не слышали слишком широко такое празднование католического крещения, Пасхи, правда? Потому что там нечего показывать. Кроме папы, конечно. Так что то делайте выводы. Все. Спасибо за внимание. Еще, раз, еще, раз вас с праздника. Спасибо. Ходите в церковь не для меня, не для кого-то, не для бабушки, не для дедушки. Для себя, для своей души. Помните, вы крещение приняли и пользуйтесь. во время его набрели Иисуса от Мазарета и крестись от Иоанна в Иордане, и я восходят восходя от воды, видя разводящиеся небеса, и дух и как голубь, на неглаз глаз с небесе, ты си сын мой возлюбленный, по нем же благоволи. Слава тебе, Господи, слава тебе! Явлись

по не тебе, Господи, Троическое явится поклонение, родители волосы, слышащие тебе, возлюбленный отец сына именуя, и дух в виде голубини, и здесь уже славится утверждение, явлейся, Христе Божие, и мир просвещай, слава тебе. не крещающийся тебе, Господи, Троищеско явися поклонение, Родители, во гласи, тебе, возлюбленная тебя минуя, И дух в виде голубине, И здесь уже движение, отвержение, Явлейся, Христе Боже, И мир просвещай, слава тебе. this is more

Вчера, вы знаете, вода была вечерняя, то кропили дома, хаты, и... а сегодня себе уже надо кропить. Можно вот, домой прийти и вот так даже и покропиться, даже, даже раздеться никто не бачит, покропиться вот так. Потому что вода это целебная, но только сегодня и все. А в следующие дни тоже можно воду пить, но только тогда, когда положено. Это значит на холодный желудок. А не просто на холодный Сегодня можно хоть, хоть, до самого вечера, может быть. И можно и ежу, ежу освещать, и воду и что хочешь, Крапыть и пить сегодня, но потом в последующие дни уже надо только так, надо только водичку со страхом Божьим с утра выпить, а уже потом уже обычно пищу кушать. Вот так. Вот. Да. Что спасибо, вы знаете? Ну ничего, кто вчера не покропил свое жилище, может и сегодня покропить? Как говорится, еще не поздно. Спасибо, спасибо. Жилище можно всегда кропить. Просто сейчас можно вот так кропить, хоть и двор, если что хочешь. А вот в такие дни когда уже пройдет праздник крещения Святого Господня, то тогда надо страх Божий иметь. Уже все. Только так. Смотреть еще, куда летит вода, чтобы не было лет никуда, не дай Бог. Вот есть такие. Страха не имеют, а потом... И воду всегда надо вот так. Вы можете набрать воды вот этой и с нее добавлять в чистую воду. И она тогда будет продляться еще. С нее добавляют. А если будете с пить, и кто будет грешить тяжко, вода может стать зеленая, как в болоте. А так она будет стоять годами. Если человек Богу служит, и верный Богу, и посты соблюдает, то вода годами стоит и не портится. Так что всем вам ангела да, да. да. Чтобы Господь благословил нас, чтобы помиловал, чтобы нам послал хорошую погоду, о благорастворении воздухов, когда мы вспоминаем старинные молитвы, древние молитвы, что еще князь Владимир молился в староцерковном языке. Там говорится о благорастворении воздуха. Все каждый раз молимся. А что такое благо... благосостояние воздуха? Это значит, хорошая погода просим. А люди же не хотят просить хорошей погоды. И хотят, чтобы вот так на печи, а вот там управляться всю жизнь со своими делами, а Бога ничего не молит, не просит И чтобы давай, Господи, мне хорошая погода. Вот видите, Господь наказывает. Да, что мы ныкаемся. Да. Что мы ныкаемся, мы исправляемся. Ну, храни вас всех Спасибо. Несите эту благодать до дома. Господь у вас был совет В разум истины прийти. Храни вас всех.